памяти Анны Ярковой и молодого человека Грача. Посвящение в стихах. Несправедливость. Несправедливость по земле гуляет, и молодые жизни забирает, уносит их на небеса. Безмолвно стонут голоса, мы сверху чувствуем взгляды. Печаль, заботу, боль и грусть, любовь сердец, тепла следы и шепот губ, что не вернусь. Стук, несправедливость снова в дверь, как дикий и голодный зверь. Безжалостно колючими руками свой самосуд вершишь над нами. Уносишь жизни молодые на небе, суши и воде, печати ставишь роковые на человеческой судьбе. Врываешься в чужое счастье, приносишь горе и ненастье. Не обошла их стороной гиена, жизнь молодой. Красивые и молодые ушли на небо, жители земные. Всевышний, молимся, детей своих прими, земли и неба, жители твои. Дербент. Крепость Нарын-Кала. Жизнь бьет ключом. А не играча, пускай вам земля будет.